Как настроение, Катя? Я через другую эту. Нет. Я разлюблю тебя, когда исчезнет слово. Я разлюблю тебя, когда исчезнут города и не сойдет огонь во храме Его. Я разлюблю тебя, походу, уже никогда. Я разлюблю тебя, когда исчезнет слово. Я разлюблю тебя, когда исчезнут города и не сойдет огонь во храме Его. Я разлюблю тебя, походу, уже никогда.